Так, всем привет. Такой вот бот на Авито продаваться. Мототехника 6736. Все работает. Сигналит. Где у него? О, поворотники. Его замоторить надо было. Давай, мотор. Зарядка, все идет. Подколхожен, конечно. Старенький. Но еще дурной. Давай, поехали. Документы старого образца. Связи с хозяином нету. Так куда-нибудь там на даче, в деревне погонять. Компрессия хорошая. Коробка родная, без задней. Свет, все горит, зарядка идет. Ладно, всем пока.